Все, можем. Другим словом, капитану скажите, пожалуйста, насколько на Ваш взгляд сказался фактор усталости, сказался фактор того, что Вы играли с матч-химиком вчера вечером, только сегодня приехали. Ну, касается меня, я чувствовался достаточно хорошо. Наверное, конечно, сказывается усталость, особенно на, на возрастных наших игроков. В принципе, у нас много молодежи, которая, как бы, восстанавливается быстрее дело не в этом дело в том что мы такая игра получилась поскольку мы сами не выполнили в первую очередь требования тренера наши то есть вчера мы играли совсем ну, по-другому по-другому в первую очередь защите и командное конечно командное взаимодействие у нас Понятно. То есть игра на игру как-то не похожа, мы как-то не можем найти свой ритм еще. То есть, ну, поэтому есть над чем работать, делать выводы. Я думаю, по приезду у нас, как нам тренер сказал, будет серьезный разговор. Будем анализировать ну, и делать выводы, потому что уже как бы чемпионат уже давно начался. И уже, ну так, уже немало, скажем, игр сыграли. И Игра наша, ее нужно улучшать. Вашу команду хочу поздравить. Прекрасная игра сегодня. Провем, ну, показали нам, наверное, как надо играть. Можно все и... закономерно. Можно ли сказать, что на вчерашнюю игру бросили все эмоции? Или, опять же, это не тот фактор, на который можно списывать сегодняшний результат? Ну, конечно, э -э настраивались на игру с «Химиком». Может, где-то, конечно, сегодня не так было, но ну, сегодня было не так, но я имею в виду. В любом случае, каждый игрок должен находить в себе мотивацию и силы, чтобы, неважно, играет на следующий день или через 2-3 дня, надо выходить с таким же настроем и показывать игру. Вот и все. Спасибо. Желаю вам удачи. спасибо